Всем привет! С вами Дарина. И сегодня будет необычное видео, поскольку я хочу сегодня рассказать о вот таких вот пакетиках. Это Pocket Box Family и Pocket Box Dino и драконы. Короче, здесь попадаются динозавры и драконы. А здесь попадаются, ну, разные животные. Здесь также написано, что здесь есть э, одна коробка, плюс, ну, что внутри там, плюс две сам, самих игрушки, два животных. Э, плюс еще одна наклейка. И еще буклет один. Давайте раскроем сначала это, потом это. Вот здесь вот вся разные животные. Здесь можно собрать семью животных. Вот, вот сафари изображено. Есть здесь лев, тигр, маленький тигренок, мишки, слоники, совы, куалы, пингвины также есть. В общем, закат красиво очень изображено. Здесь куалы такие. Это здесь я отдирала, не отдерлась. Вот. Вот такой вот пакетик. Давайте же откроем. Я просто так хочу открыть. У меня еще на мой второй канал Дарина Лего Фрэнс будет еще такой обзорик на два пакетика с Лего это будет про Симпсонов и про таких обычных больших упаковках куколок. А сейчас я делаю на мой первый канал вот такие вот обзоры на не на Лего, а на обычных таких объемных зверушек. Давайте же откроем. Итак, вот я открыла. Давайте же посмотрим, что внутри. Итак, внутри есть вот буклетик такой. Здесь вот написано, все расписано про животных. В общем. Мишки есть. Вот джунгли, сафари, там всякое такое написано. А За ничего нету такого полезного. В общем. О, смотрите, полярные медведи, такие няшки, семья полярных мед... медведей. Прикольно. Также там еще есть. Самая главная, коробочка. Ух ты, какая она красивая. Она коробочка типа с под спичек, да? Да. Вот, в общем, также выглядит как и буклетик. Также выглядит прикольно. Сзади вот написана большая надпись. Не знаю куда эти наклейки нужно клеить. Давайте же откроем. Я закрою глаза. Боже мой, боже мой. О! Я так поняла, что этот вот тигр он частый, поскольку моей сестры сегодня она тоже купила такой себе наборчик. У нее тоже такой же попался тигр, но у меня еще там кто? О, у меня еще панда попалась, такая няшка, смотрите, маленькая такая супер пандочка. Вот такие два животных. И там еще для этих животных есть такая вот ферма. Давайте сейчас попробую как-то поставить. Подпру их поставлю. Вот смотрите, там вот такая ферма, всякие домики стоят. Осень. Вот и сами зверки, они такие красивые, они у них качество очень классное. Может там краска чуть-чуть, но они сами такие вот резиновые просто. Резиновые и прикольные наклейку это, наверное, так просто вот эту. Это полностью они. Я не буду их никуда клеить, я их собирать буду разные. Вот они очень классные. Я наклейку положу сюда, в эту коробочку. И их тоже животных всех сложу назад, ну, чтобы там ничего не потерять, то могу еще потерять. Закройся. Сейчас. Вот. Вот такая вот красивая, прекрасивая коробка. Красочная. Там очень много зверушек. Такой буклетик. Это бумажка. Так. Еще раз вам покажу. В общем, вот такой наборчик. Я думаю, вам он понравился очень. Я его теперь отставлю. Ложу. Давайте же рассмотрим этот. Здесь вот э, это динозавр, а это дракон нарисован. Вот это вот дракон с этой стороны, а это динозавр. Вот такие вот классные. Так, что здесь? Одна коробка. Один динозавр и один дракон. Одна еще тату есть и буклетик. Классно. Давайте посмотрим. Вот здесь вот больше. Давайте, давайте я сейчас открою и покажу. Вот я все открыла, но тату почему-то я не нашла. Может, оно в этой коробочке будет? Я еще туда не смотрела. В общем, здесь коробочка такая же, как и здесь рисунок. А вот буклетик здесь не такой. А вот в этом наборчике он такой же самый, как и там. О, вот так вот я вам буду сдалека показывать. Вот. Прикольно. И вот смотрите, э, на этой страничке изображены все динозавры с коллекции. Я думаю, мне какой-то красивый попадется, ну такой, знаете, расписанный. И на в самом конце здесь... Ой, здесь драконы. Такие вот драконы есть. Классные. Ну, то есть у меня будет и дракон, и динозавр. Давайте же откроем. Туда положу. Коробочка. Я не смотрю. Я не смотрю, честно. Страшно мне как-то очень. Так, Смотрите, какой красивый динозаврик. Он очень классный. Просто супер. У него еще голова вот так вот может подняться, еще скрутиться, а хвостик тоже. Я люблю таких с длинными головами, там, хвостами или вообще ногами. Ой, укатился. Прикольно. Очень классный. Такой раскрас... раскрашенный красками такими оттенками. Здесь, мне кажется, много оттенков. На камере просто это лучше, может, видно. Там есть светлый зеленый, идет чуть-чуть темнее, потом становится такой коричневый, потом вообще красный какой-то. Очень красивый динозаврик. А там, да, тату там лежит. И такой, смотрите, дракон. Как в Китае, по-моему, такой дракон. Тоже нравится. Он такой бил. Прям супер. Так, сейчас я отставлю их. Вот такой вот дракон, динозавр. Давайте посмотрим. Там... Ого, ничего себе, смотрите. Просто как... -то... Я открываю, я... а у меня оно сначала как-то так было, я потом перевернула и поняла, что это такой вулкан странный какой-то. Страшно, как-то стало. <с khat> И вот сама тату. Давайте заберем их пока. Тату у нас это вот такой вот дракон. И... Не, это динозавр, да. Динозавр, то есть как ее клеить? Там может сзади написано. Ну, по-моему, да. Ну, то есть я не буду ее клеить, я хочу тоже собирать. Потому что там наклейка, а здесь вот тату такую. Я хочу собирать тату разные. Вот, давайте же еще раз посмотрим на наших динозавриков. Ну и на дракона. Вот такой вот красный дракон красочный. Такой. Видите, как он скрутился, животик у него. Лапки все такие подвижные. Ой, простите. Рот у него такой хвостик. Теперь посмотрим на динозавра. Динозавр. Рот у него тоже чуть-чуть открыт. Вот видите. Сейчас глазки. Понравился. Он такой няшка прям вообще. Давайте я все сложу. Ой, я кажется поняла, как так делать. Так, <с> нечаянно. Дернула там за одну штучку, я отклеила. Ну, в общем, думаю, вы видели. А зачем? Зачем это видеть? Ладно. В общем, как я уже сказала, у меня есть второй канал. Просто некоторые с моего этого канала мои подписчики не знают. У меня еще на канале не было ни одного конкурса. Так вот, э -э вот такая коробка. Так, я хочу сделать какой-то вот конкурс. Это может э быть на моем втором канале или на этом же. В общем, напоминаю, как называется второй канал. Он пишется по-английски, и слово Дарина пишется через И. Так как и говорится, Дарина. Ну, вы поняли. Дарина Lego Friends. По-английски все пишется. И там у меня где-то 19 видео сейчас на данный момент. Но я еще потом прибавлю одно, будет уже где-то 20. Ну, то есть за, за пару дней, там за одну неделю, у меня на канале появилось 20 видео на втором. На этом канале, если вы можете посчитать, у меня где-то уже 40 или больше. Вот, в общем. Так что зайдите на тот канал. У меня там все про Лего, там такого ничего нету. И все, ну, там, я не знаю, ли вам понравится, но мне лично нравится, как я там снимаю. В общем, у меня там на на последних видео, там, четырех видео, последних у меня не такая заставка, потому что я уезжала, и у меня была другая заставка. Поэтому... А будет видео у меня еще с такой вот заставкой. В общем, мне нравится такая заставочка. Классная. Ладно, давайте я вам покажу. Вот. Всем пока, с вами была Дарина. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на этот канал и заходите смотреть видео, которое на моем втором канале Дарина Lego Friends. Пишите комментарии и ставьте лайки у кого есть некоторые такие зверушки и кому понравилось это видео. Всем пока-пока.